времена жизни. Я не Ахматова и не Сергей Есенин, но также страстно этот мир любя, живу под их пронзительной и зыбкой тенью и вновь учусь воспринимать себя. Как сладостны певучие годы детства. Весной мир ярок, лучезарен свет, и вот мальчишка, живший по соседству, играя в прятки, дал любви обету. И лист осины вздрогнул поневоле, коснулась тайны робкой чего. Закончились года учеб в школе, и незаметно лето в жизнь вошло. Ах, лето, лето, кто тебя не любит? Пора свершений, планов, дел, мечты. Рассвет души и солнце свет нас будет, но рядом вместе только я и ты. Ну, здравствуй, солнце, вера и надежда, молодая поросль, словно ветерок. И много надо сделать дел, но прежде, чем рань осенняя заступит на порог. Но осень очень быстро прилетела. Вдруг стали вянуть ветви, ствол, цветы, морщинками листочки все одела, и ветер гасит факел красоты. Но и у осени дел нынче очень много, и у нее есть тоже свой расцвет. К зиме ведет осенняя дорога. Но, слава Боженьке, зимы пока что нет.